привет, с вами репортаж Ивана Салюта, 3 сезон, 2 часть. Сегодня мы на снегокате, да, это мой снегокат, на него будет потом обзор. Сразу говорю спойлер, еще один снегокат. Это тоже куда-нибудь пойдет. А теперь я попрошу оператора спуститься, чтобы снять, как я еду. Вот такой приборчик. Я откатился. Я не знаю, заканчиваем или нет. Ну, сначала, оператор, покажите, пожалуйста, как я зашел в поворот. Мощно зашел в поворот. И задыхнул. Ну, и на этом наш репортаж заканчивается. Всем пока!